Как сейчас помню, это было в марте. Порвались военные в камуфляже. Кто, что, точно не милиция. Остановили работу. А это же Днепромлын. Мы обеспечиваем хлебом всю область. Искали гранаты, оружие, террористов. И это у нас. А если сказать что, так и убить могут, хочу спросить президента, когда же прекратится этот произвол? нас на «Интерлизе» 4000 вагонов, работа кипела. Говорят, новое руководство – рейдеры, а власть в области их поддерживает. Разберитесь. Там война а тут куски на халяву урывает, да побольше. Я все понимаю, понимают мои друзья, мы маленькие работяги, но вы ж, наш президент, когда же закончится этот беспредел? Терпения нет. мобилизации работал на Вольногорском ГМК. В 2014 году пришла новая власть Днепропетровск. И началось. Пацаны говорят, что вместе с рейдерами на предприятие приходили местные чиновники. и я хотел спросить нашего президента, мы для этого там воюем? Для того, чтобы они здесь заводы отжимали, зарплаты урезали. Петро Олексійович, я із села Чумакитні, Пропетровська область. Прошу вас, знайдіть на тих укропів управу. Прийшли каламутять минулого року. Ми нормально працювали, була ферма, поля обробляли. А що зараз? Оці нові, хто вони? Що? Кажуть махінатори, документів не показують, змушують людей паї на них переписувати. А наша земля це ж наш хліб. Чим сім'ю годувати, якщо в нас все забирає. нас за кисты. как только стали у руководства так все и началось армии всех запугали чего они не на фронте вот для людей ничего не сделали все у людей отбирают все для себя для, для себя. Вон в Креничанском районе об этом все знают. Ферму развалили, худобу повырезали, теперь земли отбирают. Пан президент, хочу к вам обратиться. Что нам дальше делать? Как зарабатывать? Как детей кормить? Петро Алексеевич, а чего они вас не боятся, цель Днепропетровской рейд. У нас у Новомосковському районі забрали землю у 250 фермерів. Ми тут працюємо, горбагнемо, обробляємо. А вони прийшли і відібрали. Петро Олексійович, доведіть, що не купили вас. Люди вірять у вас. І вірять в те, що тільки ви можете знайти на них управління.